Малбих в братьи моей, и юнши в дому отца моего, пасоховцы отца моего. Руцы мои сотвористи орган, и персты мои составишь псалтирь. И кто возвестит Господеви моему? Сам Господь сам услышит, сам послал ангела своего, и взят мя от овец отца моего, и помазай мя елеем помазание своего. Братья мои, добрее велицы, и не благоволи в них Господь, из идов в сретене и на племеннику, и проклят мя идолы своими, аже исторгнув меч от него, обезглавих его, и отъях поношения сынов Израилевых.